Вот гости живого, депутата. Ну, что ж. Я что хотела сказать, не слышала, как вот эти поезда. Они как таксиров. Останавливаются там, потом ходят, усаживают, А в же много еще? Сплошные Сплошным потоком. Вы знаете, я, в основном они стоят как-то тут. А так, что ходят. Так, только ну так тут сплошно, поток камня. а так как живет. Нам? Посмотрите на мою руку и вы пойдете. А вы на мозгске. Почему вы уголь покупаете? Да, и вот это на субсидию. Субсидии Субсидий нет уже в этом году. Они назначили 800 гривен. Ага. А что мне 800 гривен? Это, это по пол ведерочка в день хотя бы. Почему? Мёрт, почему? Ну, вы... вот. Покупаем такой, ворованный или какого мешка. Ну, сколько у меня стоит? Ну, 75 рублей мешки там, широк, да. 79, 40 килограмм. 40 ага. килограмм? Не хватает, да, всего? Не то слово не хватает. мерзнет. Постоянно мерзли. Ноги мерзли, руки вот мерзли. Но все равно этот уголь, будет? который тут идет, не особо помогает, да? А, а где его взять, если кроме воров? Это если заказывать, это очень дорого. Не хочу вам говорить то же самое, что говорят обычно в прошлых случаях в России. Держитесь на денег нет. А, ну так держимся, все держимся, стараемся держаться. Так все хорошо, власти все очень хорошо, у нас красиво, благородно, благорадвый поселок. Системка, а? да? Ну, если можно, говорить, мы слышим, то живу вот эти. Где-то mm -hmm. да, где вот стоит, ну я не знаю, что это такое. Сына спрашивает, что это такое? Да кто где то где-то стоит и постреливает. Так что он там постреливает? Ну войну же надо заканчивать. А? Войну ж пора заканчивать. Обязательно. Ну вот мы хотим, чтобы прекратили торговать, потому что зарабатывают на войне. А пока зарабатывают на войне, постоянно стреляют, это будет бесконечно. А войну у заканчивать надо станок встраивать. Вы сами это все знаете. Уголь, зубы вставлять, уголь, уголь зубы. А, наверное, я не доживу, пока, пока война закончится. За, за, 1200 здорово не нас. Знаю. Спасибо. Вам. Все, вам, вам спасибо за, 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 ваш труд. Люди здесь все. Ну, такие лояльные. Мы вот нас считали, там нам колючей на проволокой надо там а, ну, говорить. ну, было. Это, мы слышали. Читали. Я сам в Донецке а последние 10 лет, там дети до сих пор садик вспоминают. Остался в Калининском районе, его уже там разрушили попадание снаряда. Трое детей все в Донецке родились, вот, Поэтому так же, как у вас еще будет. Ну, доброе. Ну, до добро. ну, свидания. до свидания. Да. До свидания.